Кульминация фильма – сам взлет самолета с 3 талибами-автоматчиками на борту в сложнейших условиях. Невероятное, чудесное спасение. На этом эпическом моменте, под кадры встречи счастливых летчиков в аэропорту, фильм «Кандагар» и завершается. Все по законам жанра. Happy End. Вот поэтому мы с улыбкой смотрим некоторые эпизоды таких художественных произведений, а отдельных журналистов и вовсе недолюбливаем. Тут журналисты разные бывают, но некоторым хочется просто морду начистить. Сделали макет кабины, вот, значит, и вот по окончании этих съемок я вот попросил вот этот штурвал отпилить. Вот за ним сидел Александр Балуев. Владимир Ильич, человек более чем открытый для прессы, поясняет свои слова. Несмотря на то, что о тех событиях 25-летней давности написаны и сняты десятки, сотни репортажей, статей, документальных и художественных фильмов, тот же «Кандагар», который Шарпатов считает процентов на 80 достоверным, многие важные детали сознательно или нет журналисты упускают. Оттого и обида. Скажем, мало где звучит информация о том, что не только взлетать, но и добраться до иранской границы стоило невероятных усилий. Благо Шарпатову удалось тайно получить от флайт-менеджера Мунира Файзуллина соответствующие коды и разрешения на пролет. Но только не для своего самолета Ил-76, а для летавшего этими коридорами Ан-12. Это была сложнейшая, сопряженная с колоссальными рисками задача посадить самолет. Поэтому с удивлением и досадой Шарпатов и экипаж иногда читают в прессе, что побег им чуть ли не организовали. Меня возмущает то, что вот уже сколько лет я пытаюсь об этом рассказать, а как Борис Вишневский однажды ляпнул, написал, вернее, в «Комсомольской правде», что был готов коридор. Как он был готов, он не обозначил. И вот буквально 4 августа, вот опять, «Россия-1», опять по договоренности с диспетчером Ирана, значит, нас пропустили. Ну, хотя бы подумали, о чем говорят. А вот тяжелейшие, прежде всего в моральном плане, год и 13 дней плена в целом описаны достоверно и точно. Убивала не столько бытовая неустроенность, вспоминает Шарпатов, сколько нависающая адским грузом неопределенность. Расстрелять, убить, покалечить могли в любой момент. Мы знали, что за нас борются, пытаются выкупить, рассказывает Владимир Ильич, прежде всего в Татарстане и в Казани. Шаймиев, кстати, он больше всех занимался нами, поэтому мы знали, что нас предлагали обменить с талибами на КАМАЗы, на вертолеты, на запчасти. Вот, говорят, в Казани деньги собирали даже с предпринимателей, чтобы нас выкупить. Вот. Ну вот мулла приезжал, чтобы по-мусульмански поговорить. Вот делалось очень много. Несколько раз договоренности с талибами об освобождении нашего экипажа срывались в последний момент. Однажды до наших ребят дошла информация, вызволять их приедет лично министр иностранных дел России Андрей Козырев на тот момент, рассказывает Владимир Шарпатов, но не приехал. Не иначе вмешалась геополитика, предполагает он, ведь визит министра означал бы признание Талибана как государства. А когда по радио Шарпатов услышал, что началось наступление правительственных войск для освобождения пленных россиян, он понял, дела их совсем плохи. Наступление ведется с целью освобождения российского экипажа. Вот этот сволочь заявил. Они же тоже слушают, понимаете? Ведь они за 10 лет этой войны, которые наши там солдаты были, очень многие научились русскому, и многие очень хорошо говорят по-русски и понимают тем более. Вот. И вот они стали нас перепрятывать. Перепрятывать, значит, вот увезли на эту фабрику, а могли и расстрелять, чтобы не достались. Вот. Могли перепродать у них, как это бывает, значит. И без того адский плен стал смертельно опасным. К обессиленным, но не сломленным пленникам то и дело наведывались судьи и шариатского суда. Намекали, жизнь ваша теперь не дороже патрона. К тому времени Шарпатов и его команда уже стали изучать суры Корана. Возможно, этот факт хоть на какое-то время отдалял неизбежное и страшное. Ля иляха илляху Мухаммадур Расулуллах. Потом вторую выучил. На меня экипаж, значит, ну, у меня 2 мусульманина было, 2 татарина. Второй пилот и бортинженер. Значит, один украинец был, вот этот украинец. Говорит, ты что, предатель, значит?
зачем ты это учишь? Я говорю, ну что плохого? Мы живем в Татарстане, среди мусульман. Что плохого, если мы проявим какие-то познания в Коране? Ведь любое знание, оно полезно. Все это время командир и его экипаж тайно вынашивали план побега. Все понимали, это единственный шанс на спасение. Шарпатову и команде удалось каким-то образом убедить талибов, что самолет нуждается в регулярном техобслуживании. Их стали допускать до техники. Впервые попытка побега могла состояться 10 июля 1996 года, и, скорее всего, она закончилась бы провалом. Вмешался случай, в тот день лопнуло колесо самолета. Как говорит сам Шарпатов, в сговор с нами вступил и самолет. А 16 августа, как по заказу, звезды легли удачно для наших ребят. На Намаз отправилась большая часть талибов. Быстро завелась та самая ВСУ, вспомогательная силовая установка. Летчики усыпили внимание охранников, а позже и вовсе сумели их обезоружить. А дальше уже все решали секунды, даже доли секунды. И слева несутся, не как в кино, эти две машины. И в момент, когда пересекали центральную рулежку, они уже меня под крылом были. Ну, буквально на секунду или полсекунды мы их опередили. Высота 200. Скорость 220. Скорость не растет. Упадем. Убрать шасси. Я не знаю, стоит ли об этом говорить. Вот. Ну, не общаемся мы. А это уже печальная часть нашей истории. Они не только не общаются, но даже и не встречались ни разу после этого эпического финала. Командир Владимир Шарпатов с досадой говорит, что 2 раза приглашал товарищей к себе на десятилетие спасения и на свое 70-летие, забыл все обиды, а губернатор Тюменской области готов был организовать торжественный прием, оплатить проживание. Никто не приехал. Сегодня легендарный командир, герой России Владимир Шарпатов, которому не так давно исполнилось 80 лет, по-прежнему бодр, много проводит времени с молодежью, передает им свой богатый опыт, живет активной общественной жизнью. Живет в Тюмени, но с особой теплотой вспоминает свою малую родину, поселок Марийской республики Красногорский и, конечно, Казань и Татарстан. А самое главное, вот эта тюбетейка, подаренная мне президентом Татарстана, вот нынешним Минихановым. Дорогая вам? Ну как, конечно, от президента получить. Я учился в Казанском авиационном институте, КАИ. Вы знаете, это великий институт, вот, значит, который из меня человека сделал. Вот, в Казанском аэроклубе, в котором учился Девятаев. Я до сих пор поддерживаю связь со всеми, с родственниками, друзьями. Ну и вообще вот, сколько я бываю, сейчас смотрю, город просто неузнаваем стал, я радуюсь за казанцев. Тимур Бекмурзин, София Хайруллина и Рустам Салтукиев. 7 дней. Все выпуски программы «7 дней» смотрите на YouTube-канале ТНВ.